Сперва буду катать, а потом буду ломать. Я у тебя мотор вырву, понял? Газовать не сможешь. Подошел, ударил, да, я хайпанул. Все меня знают, представления не нуждаюсь. Газовать мы тут никому не дадим конкретно. Ты уже проиграл. Пахан, махан, бәрібір, любой угроза, 70. Не для того я в этой жизни живу, чтобы хавать, тем более от тебя жесть. Да ты лепешка просто, ты понял? Есть угроза, согласись, есть угроза. Это была моя мечта, теперь я здесь, я и заберу этот пояс. Непонятка произошла, держи, вот пятак мужской. Настало время сотворить историю. Первая профессиональная кулачная лига в Казахстане Nomad Fighting Championship объявляет о стадионном турнире 10 июня на Алматы-Арена. Вас ждут бескомпромиссное противостояние, 3 чемпионских боя, долгожданный финал Гран-при за 5 миллионов тенге, звездные гости и вся медиасфера Казахстана. Бои, зрелищность которых еще не видела казахстанская аудитория. Впервые в истории самый быстро развивающийся вид спорта подарит вам поединки Еркебулана Тактара и Фарида Едулаева, Шамиля Пахана Галимова и Васифа Эссуриенс Абасова, а также Марата Исаева против Серика Сармухамеда. Выступление Улук Манапо, Шиза, Еллик и этногруппы Хасак. Розыгрыши и интерактивы, артисты и звезды, супербои. Все это в прямом эфире 10 июня на Алматы-Арена. Билеты уже в продаже. Ощути дух степи. Ассаламу-алейкум, достар, құрметті ханымдар мен мырзалар, қымбатты спорт сүйер қауым. Рада вас приветствовать, дорогие друзья, уважаемые зрители и любители кулачных боев. Это Лига Nomad Fighting, и мы вас приветствуем на официальной пресс-конференции. 10 июня мир кулачных боев содрогнется. Первый стадионный турнир организации Nomad Fighting Championship на Алматы-Арена. Турнир состоится в 17:00 по времени Астаны. И у вас еще есть время приобрести билеты на главное спортивное событие этого лета. Переходите по ссылке в описании, приобретайте билеты, и вы сможете вживую увидеть это мощнейшее событие. Первый стадионный турнир Nomad Fighting Championship «Великая степь». Пишите вместе с нами историю. Ну а для тех, кто по какой-либо причине не сможет присоединиться к нам на турнире, то специально для вас есть прямая трансляция. Она будет доступна на телеканалах Ситанта, Казахстан и также на нашем YouTube-канале. К слову, подписывайтесь на наш YouTube-канал Nomad Fighting Championship и не упустите главные события. Bis Taimas! Также хотелось бы выразить благодарность нашему генеральному партнеру компании Алимбет за вклад и помощь в развитии нашей лиги. Компания Алимбет, букмекер номер 1 в Казахстане. Ну а прежде чем перейти к вопросам от наших гостей и представителей СМИ, я бы хотел передать микрофон президенту Nomad Fighting Championship первой профессиональной лиги по кулачным боям в Казахстане Мухамеджану Канызбекову. Баршаңызға, ассаламу алейкум. Всех приветствую. Добро пожаловать на нашу пресс-конференцию. 10 июня на Алматы-Арена Nomad Fighting Championship покажет истинный уровень нашей лиги.
Я считаю, что это будет самое масштабное спортивное событие этого года, потому что вместе с нашими бойцами будут еще выступать знаменитые артисты, а также очень много интересных розыгрышев. Мы будем разыгрывать 1 миллион тенге среди зрителей, которые купили билеты на трибунах. И также 10% с каждого проданного билета пойдет в благотворительный фонд «Асар Уме». Я думаю, что 10 июня, будь на Алматы-арена или в прямом эфире на Сетанта Казахстан или на нашем YouTube-канале, ни один человек не останется равнодушным. Я думаю, мы готовы начинать, Давид. Всех ассаламу алейкум еще раз. Ну а прямо сейчас давайте поприветствуем карт нашего турнира «Великая степь». И первые 3 боя состоятся по 3 раунда, 2 минуты. Первый бой состоится в полулегком весе, где встретятся Улан Нургали и Саят Куншашев. Весовая категория 65 килограмм. Следующая пара турнира – это Ернат Балхашский Тигр Тугельбеков против Санжара Флайнги Таджиева. Бой пройдет в полулегком весе 70 килограмм. Следующая пара заявлена в формате реванш. Наш земляк, профессиональный боксер Бектас, он же Бектайсан Касинай, против гостя из солнечного Узбекистана, мастера спорта Исламбека Пирманова. В прошлом бою противостоянии победил Бектас. Посмотрим, что же нас ждет в этом поединке. Далее формула остальных противостояний – это 5 раундов по 2 минуты. Весовая категория 61 килограмм. Встретится мастер спорта по боксу, кандидат мастера спорта по ММА Магомед Асадов и мастер спорта по боксу Айдос Элим Жаппарбергенов. Спортсмены будут биться за титул. Смело могу заявить, что бой данной пары однозначно будет самым ожидаемым среди наших зрителей. Бой с большой историей, которая разлетелась по всем социальным сетям. Уроженец Алматы, кандидат мастера спорта по боксу Серик Сармухаммед и его соперник, наш гость из России, кандидат мастера спорта по боксу Марат Исаев. Добро пожаловать! Ну а следующий бой – титульный поединок. Кандидат мастера спорта по боксу Бейбарыс Жумабай Жолдасбеков и его соперник, мастер спорта по боксу Мирасали Сарсенов по прозвищу Чамбульский. Весовая категория бойцов 65 килограмм. Рейтинговое противостояние в весовой категории 70 килограмм. Встретятся Канат Кульмагамбетов, он же Канский фестиваль из города Актау, и наш гость из России, победитель Гран-при Хайп Файтинг Харун Пазиев. Рады приветствовать вас на нашей земле. Титульный бой в весовой категории 70 килограмм. Встретятся небитые легенды нашей лиги, ведь они идут на серии без поражений. Встречайте, кандидат мастера спорта по боксу Каныш, он же Кона Сейдазым, и мастер спорта международного класса по тайскому боксу и кандидат мастера спорта по греко-римской борьбе Жанибек, он же Ахиллес Канатбаев. Далее рейтинговый бой, в котором сойдутся бойцы в весовой категории 70 килограмм. Кандидат мастера спорта по боксу и мастер спорта международного класса по боевому самбо Васиф, он же Ирасанс, голодный воин Абасов из города Алматы, против мастера спорта по боксу Шамиля Галимова, он же Пахан, представитель Российской Федерации, город Махачкала. В следующем карде у нас заявлен Жуман Арлан Жумабек с профессиональным рекордом 14 побед и 5 поражений. Мастер спорта международного класса по ММА, представляющий город Алматы. И его соперник, гость из города Душанбе, Таджикистан, Иса Кровопускатель Пилипенко. Ему 30 лет, он кандидат мастера спорта по армейскому рукопашному бою. Итак, кульминация весовой категории 77 килограмм. Финал Гран-при. На кону чемпионский пояс и 5 миллионов тенге. В данном бою сразятся 22-летний кандидат мастера спорта по панкратиону Шерзот, разрушитель Абду-Джапаров, и его оппонент, которому 23, Тимурлан Андердог Шашубай,
Поприветствуйте финалистов нашей лиги. Ко-мейн, главное событие вечера. Рейтинговый бой, любимчик публики, звезда кино и ринга. Еркебулан Токтар против мастера спорта России по кикбоксингу, чемпион России по кикбоксингу, чемпиона ПФО по боксу Фарида Ядулаева, он же Фара. И, наконец-таки, главное противостояние вечера первого стадионного турнира «Намат Файтинг» Великая Степь на Алматы-Арена. Любимчик казахстанской публики и всех стран СНГ. Встречайте Муратбек Касымбай против легенды по ММА Никиты Солонина. Друзья, кстати говоря, Никита принял наше предложение в короткие сроки. Отдельные аплодисменты спортсмену. Хотелось бы выразить благодарность нашему генеральному партнеру компании Алимбет за вклад и помощь в развитии лиги. Компания Алимбет – букмекер номер 1 в Казахстане. Ну а прямо сейчас, уважаемые гости, зрители и представители средств массовой информации, вы можете задать все свои интересующие и волнующие вас вопросы нашим бойцам, президенту лиги и все, что касается большого стадионного турнира «Великая Степь». Пожалуйста, микрофон у стойки. Мархабат. Ассаламу алейкум, Сулан наш боец. Улан, сізге сұрақ, рұқсат болса. Мен білетін бойынша сіз ММА-мен айналыстыңыз, Дербент қаласында чемпион болып шықтыңыз ба, жеңдіңіз ба, сосын Бакуда болдыңыз К1-мен. Енді міне кулачкаға келіп тұрсыз. Осы туралы жоспарларыңыз қандай? Кулачкаға вообще, в принципе, дайындалдыңыз ба? Қарсыласыңыз туралы не білесіз? Может быть, бірдеме осы туралы? Потому что өйткені мен түсінгенім бойынша бұл сіздің основной неңіз емес қой. Сіз кикбоксинг, ММА, мынау енді кулачка. Осы туралы айтып жіберіңізші. Рахмет. Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Менің есімім Нұрғали Улан. 2016-да Дагестанға барып, именно Махачкала қаласында төбелесіп қайтқам по ММА. И содан кейін Бакуға бардым, Азербайджаннан, Киваннан предложение түсті. Сол жаққа барып төбелесіп қайттым. Алланың қалауымен екеуінде де жеңіске жеттім. Негізі мен базам қазақша күрес негізі. Енді кулачка келген себебім көргім келді просто. Обстановкасын қалай болады екен. Өзіме андай зрелищный бойлар ұнайды. Стойкада төбелескен. Өзіме именно қолмен жұмыс істеген ұнайды өзіме. Сол айтарым. Всем добрый вечер, меня зовут Рейслав, и я бы хотел задать вопрос президенту лиги Намаду. Расскажите про миссию лиги Намад Fighting Champions. Миссия нашей лиги в первую очередь это показать уровень нашего казахстанского спорта, наших спортсменов на международной арене. А также это пропаганда здорового образа жизни. Мы прививаем правильные ценности, как по мне. А также многие бойцы, которые проходят через упорный труд, они занимаются этим видом спорта, либо любым спортом всю свою жизнь. И, естественно, рано или поздно они хотят за счет своих навыков, за счет своих выступлений обеспечивать свою семью, зарабатывать, строить на этом свою карьеру. Поэтому мы позиционируем себя как площадку, которая дает возможность в первую очередь молодым, амбициозным парням выступать, зарабатывать и делать себе имя. Спасибо. Доброго вечера, Ульяна Бакулина, Караван КЗ. У меня есть несколько вопросов к Муратбеку Касымбаю. Муратбек, пару слов о предстоящем поединке. У вас прошло довольно немного времени перед вашим прошедшим поединком в хардкоре, и сейчас вы проводите бой. Удалось ли вам нормально пройти подготовку? В какой физической форме вы сейчас? Всем ассаламу алейкум, барлықтарыңызға ассаламу алейкум. Біріншіден, өте қуаныштымын осы Наматтың бірінші стадиондық турнирында өнер көрсетуге өте қуаныштымын. По поводу подготовки, честно, вообще, посетил зал бокса раза 3, наверное. Но форма неплохая, хорошая. Все это время, можно сказать, отдыхал,
ну, себя чувствую прям прекрасно, классно. Настроен на победу. Пару слов о вашем сопернике Никите Солонине. Успели ли вы посмотреть его технику? В чем его плюсы и минусы? Да, Никиту я давно знаю, давно наблюдаю. Меня очень сильно удивила его форма, в хорошей форме. Потому что я его в Москве когда видел, он был намного больше, крупнее. Сейчас он прям как будто себя в форме держит. Как будто знал, да? Готовился куда-то. Ну и Никита уже очень опытен. Крайний бой провел с Василевским. Это, я считаю, лучший средневес СНГ. Один из лучших. Ну и провел хороший бой против Ковалева вроде, да, решением проиграл. Ковалев является сейчас чемпионом хардкор. За Никиту говорят его бои. Некоторые почему-то думают, что недооценивают Никиту. Я лично всегда каждому даю оценку, неважно какой соперник будет передо мной, у меня нету недооценки и нету переоценки. Я просто готовлюсь и настроен на свою победу. Вы планируете дальше выступать в кулачных боях или в какие-то другие лиги переходить? Да я вообще ничего не планирую. Я понял то, что в этой жизни вообще лучше ничего не планировать, поскольку все идет не по нашему плану. Я просто иду по какому-то течению, и слава Аллаху, то, что меня окружают такие люди, и меня направляют на правильные дороги, на правильный путь. И как-то все, наоборот, все легко так получается. Я ни на что даже не готовлюсь. И всегда какие-то предложения, не знаю, мне фартит, что ли. Я по жизни считаю себя фартовым. И последнее, наверное, пару слов о вашем прошедшем поединке на хардкоре с Алафсетом Мамиевым. Как вы думаете, что вам не хватило для досрочной победы? Во-первых, хватило всего для досрочной победы. Я изначально говорил, то, что я хотел 5 раундов. Я реально хотел, знаете, хотел именно отбить ему желание, наверное, чтобы он просто не хотел драться. Но это просто спортивно. Я сам хотел, чтобы он просто вот в бою он уже не хотел драться. Момент, когда уже пропустил удар в печень, когда я точечно бил в корпус голова, я мог удосрочить. Мог удосрочить в другом смысле. Я мастер спорта международного класса по грэпплингу. Для меня сделать армбар лежачему человеку, который не двигается, закрывает корпус, я считаю, это не составило бы труда. Но я не хотел. Я хотел всю дистанцию побиться. Если честно, я хотел еще 2 раунда. Я еще сказал, мне не хватило еще 2 раунда. Я прям, не знаю, я кайфанул от этого боя. За кого из казахстанцев вы болеете в UFC? И как вы думаете, с чем связано то, что больше казахстанцев за последнее время все чаще выступает в ведущей лиге мира? У нас, да и сейчас каждая нация говорит, да мы все воины. Ну да, по сути все вот эти, которые сейчас есть, воины, поскольку другие нации, может, вымерли уже, которые не воины, да. У нас тоже своя история, у казахов тоже воинственный народ, мы всегда были как-то, знаете, мы в степи были, и нам убегать некуда было, мы, понимая то, что убегая, мы идем на явную смерть, мы просто шли вперед. И мой эталон спортсмена – это Шавкат Рахмонов. Такого дисциплинированного я в жизни сам не видел. Вот своими глазами, которого я видел, это Шавкат. Такого пахаря – это Шавкат. Вот я с ним проводил сборы 2014-2015 года. И, реально такого пахаря я не видел. Для меня номер 1 спортсмен – это Шавкат. Рахмет. Вопрос Исламбеку и Бектасу. Я посмотрел конференцию. Вы там договорились, что выигрыши забирает гонорар оппонента. Это хайп или реально так и будет? Салам алейкум всем. Исламбектің өзі гонорарын қойғаннан кейін мен де өзімдікін қойдым конға. Ешқандай хайп емес. Нақты келісіміміз солай болды. Спасибо за ответ. Следующий вопрос к Серику. На прошлой пресс-конференции после ударов Марата нам показалось, что ты сломался.
Вот, хотели бы услышать комментарии по этому поводу. Жоқ, баршаңызға ассалаумағалейкум. Қай жерінде мен сынғанымды көрсеттім. Қай жерінде көрінді оны? Мен сенен сұрап тұрмын енді сұрақты. Қай жерінде көрінді? Ну, если посмотреть бой так внимательно, даже невнимательно, там будут моменты, где вот прям акцентированно видно. Бір момент қана, ол өтіп кеткен олар, мен оны өткіздім, мен келсем, жақсы комбинация өтті, Марат красавчик. Енді абылай сынған жерім болмапты ол жерде. Сондықтан никогда сынбаймыз ғой. Хорошо. Спасибо за ответ. Ауқашық. Ассалаумалейкум, Салыков Олжас, Найзадай Медиа. Муратбек, вопрос вам. За день до крайнего поединка на подкасте, на Найзадай подкасте вы говорили, что хотите выйти под песню «Искрит 3», но вышли с Асхой Принцем. Почему так получилось и под какую песню хотите выйти в этот раз? Пока даже и не думал. Вообще хотел, да, под Крит, потому что это было мое возвращение. Реально говорил вот на подкасте. Но там у них есть свои правила. Нужны были какие-то авторские права и, короче, не допустили меня под этот трек. В оконце я с Асхой вообще... Изначально первый план был с Асхой вместе. Там Асха должен был какой-то трек написать под меня и этим треком выйти. Но, короче, он не успел. Потом я ему звоню, говорю, давай, что есть, под это выйдем. Он говорит, давай. Ну и вот так вот. В этот раз, не знаю, еще не думал. Да, может, с Асхой выйдем. Ну, скорее, да, с Асхой выйдем. Даже не знаю. Но еще и посоветуюсь, как будет креативнее, лучше, интересней. Рахмет, в какой-то момент до вашей травмы в России вы дрались чуть ли не каждую неделю. В этот раз опять не прошлый месяц вы уже опять деретесь. Хотите так же часто драться? Ну как, я соскучился по боям. Ну, если честно, вот этот вот весь момент подготовки, да, был очень такой напряженный на хардкор. Сейчас я кайфую от того, что я люблю только бои. Я не люблю тренировочный процесс. Меня вот прям заставляли ходить на тренировки, меня подпинывали. Я даже жил прям возле зала, специально снял квартиру, чтобы пешком ходить в зал. Но сейчас мне именно вот этот процесс нравится, именно бои. Выйти и подраться. Я просто кайфую сейчас. Я жду только боя. Ахмед, Никита, вопрос вам. Вчера на Рухфайтинге вышел выпуск, где в главном бою дрался ваш одноклубник Артем Тарасов. К сожалению, он проиграл, спорный момент был. Не могли бы вы это как-то прокомментировать? Во-первых, всем привет. Очень приятно видеть себя на плакате, еще в главном бою вечера. А по поводу Артема Тарасова, да, вы спрашиваете у него, я-то как имею отношение к нему. Я не смотрел бой, я не смотрю вообще бои, особо. Только UFC. И Касымбая бои посмотрел. Потому что, мне нравится, как он дерется, как он идет вперед. Очень крутой бой был на хардкоре. Прям я восхищен. И большая честь разделить с ним с 10-го ринг, побоксировать. Показать, на что я способен. Он покажет, на что он способен. 5 раундов, просто рубки. Кайф. Рахмет. Ассаламу алейкум. У меня вопрос к паре Каннский фестиваль Харун. У меня вот такой вопрос. Какие ты плюсы у Харуна видишь? И какие минусы ты в его игре видишь? И как ты собираешься этим воспользоваться? Ассаламу алейкум бәріңізге. Харун енді ближний бойда төлеседі. Енді ол қатты рубить ескеннен кейін шашақ болады. Вот это вот моменты есть. Как я тоже. Мен де сондаймын тоже, откровенно. Все по справедливости будет, я думаю. Так что, мынақта егер врачтар отса, судья отса, қанды көріп, мұрындарымыздың сынғандарын көріп шошып, тоқтап тастап жүрмеңдер. Кішкене шанс беріңдер төлесуге. Я думаю, жесткий бой будет. Большое уважение сопернику. Самое главное, тут победить сильнейший. Все, Рахмет, у меня с этим все. Или давайте тоже Харуну такой же вопрос. Харун, если ты смотрел бои Каннского фестиваля, что ты сам можешь отметить, какие его плюсы, чего стоит опасаться и наоборот минусы? Вообще, чем ты собираешься пользоваться?
Всем ассаламу алейкум, всех приветствую. Приветствую Казахстан. Скажу, один большой плюс — это хладнокровие. И это у нас суету, на суету не падает. И это самое главное. Когда не суетишься, у тебя голова работает. А там уже, этот плюс, достаточно, я думаю. А бой будет очень зрелищным, я вам обещаю. И самое главное, чтобы оттуда вышли без травм и продолжили свою карьеру, вернулись к семье. И я думаю, мы покажем просто зрелище. Кстати, брат женился, да, я вот хотел тебя поздравить. Спасибо, брат, от души. Бахтол. Ценю. Менде деген всегда осындай ғой, бойда. У меня в боях, знаешь, брат, я по справедливости всегда, и в боях даже. Вот как ты ко мне в бою относишься, так же ответи, да, понимаешь, да, брат? Ближний бой, бокс, брат, смело. А так, конечно, шахматы. Травма болғанда, енді бәрі Алланың қолында ғой. Ең бірінші Алладан тілейтініміз, сол клеткіден абыроймен шықсақ, абыройдың ішіне ол бәрі де кіреді, денсаулық та кіреді. Бәріміз сол семьямызға, отбасымызға ораламыз. Бас біреу дейді ғой. Сол үшін Алладан тілейтініміз тек денсаулықпен аман есен жетейік үйімізге, да? Коп Рахмет. У вас еще вопросы или мы продолжаем далее? Прошу, подходите к микрофону. Приветствую еще раз. Иса Пилипенко, вам вопрос. Вы смотрели крайний поединок Жумана Жумабекова, когда он дрался, и его замечательный нокаут? Всем салам алейкум, дустанлар. Да, я смотрел бой этот. Что думаете по его технике, по то, как он двигается? Ну, хорошо подлавливает на тайминге. Для себя я там сделал выводы, например, то, что нежелательно будет руки отпускать, может подловить. Вот. Также смотрел бои, где он и проигрывал, оттуда тоже для себя. В общем, больше анализа было. Ну, постараемся реализовать теперь это все в бою, там как пойдет. Жуман, сізге сұрақ. Енді міне қарсыласыңыз туралы не білесіз, не айта аласыз? Осы туралы тағы да нокаут сізден күтеміз ба? Ассаламу алейкум баршаларыңызға. Бұның Исаның соңғы жекпе-жектерін көрдім. Яғни өзіміздің Мұратбекпен шыққан ММА-дан шықты. Кішкене қаттырек. ММА-дан шыққан Мұратбекпен бойын көргем. Мұратбекке құлап тастаған пешенен ұрып. Енді тәжірибесі көп спортшы, ММА-ден, кулачкадан шығып жүрген хардкорда. Енді нокаут деп алдын ала кішкене жоспарлауға болмайды. Бұйырса сол 5 раунд қой, біз 2 минуттан соған настрой ұстаймын. Бірақ иншаллах өлсем дірілсем жөлі жеңіске жетуге тырысам ғой, бар күшім салып. Аумин. Еркебұлан, сізге сұрақ. Міне енді қарсыласыңыз туралы, Фарид бауырымыз туралы не білесіз? Өзіңіз білесіз ғой, кейбір кезде ол кісі нежданканы лақтырып жібереді. Сол туралы вообще ойлап жүрсіз ба? Кім біледі, қазір тұрып бірдеңе болып қалса, сондай вообще өз ойыңызды осы туралы, осы кісі туралы айтып жіберіңізші. И потом также, Фарид, к вам. Приветствую вас. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Что знаете о своем сопернике, о его технике? Вот. Можете начать вы, как гость. Единственное, знаю, первое, что я узнал, то, что он актер. Ну, а потом уже посмотрел его бои. Как сказать, кто бы что ни говорил, то, что даже сам он говорит, я там мало занимался, вообще, в принципе, не ходил в зал. Но мое такое скромное мнение, то, что на данный момент его уровень ничем не уступает там мне и любому профессиональному там бойцу. Хороший ударник, он хотел рубиться. Как видите по моему лицу, я тоже люблю рубиться. Буквально вот недавно у меня прошел тоже бой. Не могу пока что сказать результаты. Но по лицу видно, что люблю рубиться. И к нему я приехал именно сюда, чтобы получить то, что хочет он и я. Короче, мы выйдем, просто зарубимся. В центре октагона встанем. Если, конечно, не будешь на ножках, как ты мне там говорил, убегать, играть. Рубиться значит рубиться. Выходим и
до потери пульса бьемся. А так хороший боец, к нему только с уважением. Человек хороший, добрый, приятный, он мне симпатизирует. Поэтому бой пройдет на уважение. В клетке мы будем врагами, после клетки пойдем попьем чай. Ереке? Ассалаумалейкум. Нежданка жайлы сұрақ болды ғой жаңа. Нежданчики я, кстати, не бью. Сейчас я скажу, брат. Если он, я его по глазам увидел, что он нормальный парень, поэтому я не жду от него, что он не жданет, потому что, чтобы он не жданул, я должен жестко допустить. Так как я стараюсь не допускать, я не жду, что он не жданет. По поводу... Я вот просто тебе встречный же такой вопрос хотел. Как вас звать, извиняюсь, вы постарше? Сула зовут меня, Сула. Сула. Сула? Вот все говорят про нежданчики, то, что я бью нежданчики, да? Это просто видно так на камере, а вот если в реальности посмотреть, вот вы на мое место, если встанете, задевает ваше родное. Родное это даже, ладно, там друга, вас, когда задевает уже там мать или еще кого-то, я думаю, там не то, что нежданчики, там нужно просто ноги перестрелять. И каждый мой инцидент был не просто я подошел там вот, чтобы хайпануть, ударить кого-то. Если бы я хотел хайпануть, я бы подходил, да, там изначально к медийным каким-то. Я на нуле, а там медийный подошел, ударил, да, я хайпанул. А я был на тот момент сам медийный, я бил таких, которые просто вот болтают, лишнее себе позволяют, я за это наказывал. Никогда не было такого, если ко мне соперник с уважением, ничего лишнего не позволяет в мой адрес, я никогда в жизни не трону там пальцем или еще что-то. Возможно, у меня в начале моей карьеры был трэш-ток именно словесный какой-то там грязноват, но я уже давно не тот. У меня сейчас больше уже в спорт ушел, а не в трэш-ток. Отлично, отлично. И, По поводу боя я не сказал. Да. Или не надо уже? Как не надо? Қазақша айта беріңіз еді кішкене. Я естіп қойып аударып алып тағы да. Маған негізінде айтқанда Фаридпен бой бермей тұрып, мен спарринг партнерім, тура Фарид сияқты біреу болған. Фарид екенін білмеймін, партнерім, қарсыласым сол спарринг партнермен дайындалып жүргем осы уақытқа дейін. Солай удачный болып қалды, сонымен дайындалып жүрдім, ол өте мықты боксер. Габарит бәрі фара келеді. Сондай тағы 2-3 баланы жинап, солармен дайындалдым. Енді маған проблема болатын, күрес болатын енді. Мен всегда айтамын ғой, күрес проблема енді. Қолда енді мен бірінші очередь Алла тапсырам. Мен әр жекпе-жегімді Алла тапсырам, сосын барып өзім білгенімді істеймін. Қолда енді күреске қарағанда көбірек нәрсе білемін, сондықтан жақсы жекпе-жек болады деп ойлаймын. Қызық жекпе-жек болады. Ол жерде тек қана рубка емес, одан бөлек те қызық нәрселер болуы мүмкін, сондықтан Қандай? Би болады дегенсің да. Оны енді кейін көреміз ғой. Рахмет. Енді келесі сұрағым Жанибек Қанатбаев. Сізге сұрақ, міне енді қарсыласыңыз туралы не білесіз? Дайындық қайда өтті, қалай өтті, осы туралы айтып Рахмет. Қарсыласымды Наматтың ең бірінші турнирынан бері танимын. Барлық бойларын көріп келе жатырмын. Өте жақсы техничный боец, скромный, жақсы жігіт. Менде дайындық өте жақсы, өзіме 100% сенімдімін. Бұрынғы бойларға қарағанда қазіргі сенім көбірек, өйткені главный бой болған үшін мен бұған өте қатты дайындалдым. И это была моя мечта, теперь я здесь, я и заберу этот пояс. Так, прошу, ваш вопрос. Добрый вечер всем, Андрей Неклюдов, территория ММА. У меня несколько вопросов. Прежде, Мухамеджан, вопрос вам. По карду. Карт на самом деле бешеный для такого турнира стадионного. Несколько слов расскажи, как долго его собирали, и были ли какие-то сложности, и есть ли пары, которые могли бы быть, но не выступят на этом турнире? Приветствую. Да, на самом деле изначально мы планировали вообще 16 боев. Но из-за эфирного времени нам пришлось, к сожалению, сократить до 13. В первую очередь, я думаю, нужно обратить внимание на чемпионские бои, потому что все эти ребята практически с первого турнира вместе с нами. Они прошли немалый путь, больше года выступают на всех наших закрытых турнирах. И сейчас это то самое время, когда нужно сверкать на арене и, так сказать, забирать, зачем они пришли. Карт, да, на самом деле очень мощный. Сложностей прям в подборе пар или в договоре с бойцами особо не было.
Я думаю, что многие бы хотели выступить на этом большом масштабном турнире, поэтому, думаю, вас всех просто ожидает бескомпромиссные бои, только зрелище. Спасибо. У меня вопрос Васифу Аббасову и Шамилю Галимову. Я спрашиваю про план на бой. Парни, ваш план на бой, будьте добры. Ассаламу алейкум всем. План на бой единственный, я извиняюсь за голос, план на бой у меня единственный. Выйти и показать очень хороший бой. Так как я очень хорошо изучаю соперников и в жизни, и в бою, чем они дышат, знаю то, что даже на Олимпбете у меня коэффициент 2,6. И, скажем так, я постоянно был вторым номером, но, выходя на ринг, немножко удивлял. Вот. И хотелось бы сказать то, что псевдопахан, он меня считает угрозой. Почему? Потому что у него первого должен был быть бой. Он отказался от этого боя, насколько мне сказали, не знаю, насколько это правда. Вот. Поэтому, значит, все-таки я не являюсь андердогом. Значит, есть какая-то угроза с моей стороны. На 2,6 можно залетать смело. Залетай. Все, спасибо. Шамиль, вам тоже такой же вопрос. План на бой озвучивать я не буду, потому что я пришел сюда за титулом. И это будет просто очередная моя ступенька, которую я пройду. Я рассмотрел его со всех сторон. И да, есть угроза, но не такая значительная. Есть угроза, согласись, есть угроза. Поэтому я буду ты катать. отказался от боя 1 июня. Есть угроза, согласись. Сперва буду катать, а потом буду ломать. Ты, главное, бой не суши, главное, катать не убегай. и ломать, ты катать это только моя цель, будешь и в все, и я вся буду во дворе. давать шару Поверь мне, здесь. я тебе не говорю. только тебе, Катать ты не любому сможешь, я оппоненту, тебе который говорю. мне здесь Поверь отдадут. мне, я тебе. Первого Ты, главное, числа бой я не суши отказывался. И назад не уходи. Вот это самое главное. Тебе же дали слово, ты говорил, Я прояви тебе уважение говорю, ты, своему главное, бой не оппоненту. суши, это Я же самое тебя не главное. перебивал. 1 числа, да, должен был быть бой у меня. Я ни от какого боя не отказываюсь. Для меня это просто работа, за которой я пришел, забрал деньги и ушел. Вот и все. Я кормлю свою семью. И ты просто, да, очередная моя работа, которую я приду, сделаю, бабки заберу и уйду. Максимум, а что ты 1 сделаешь, числа, максимум, 1 что ты числа, сделаешь, там чтобы сушить оппонент, я боя. не знаю, либо он хотел больше подготовиться, либо что он, каждый хочет, пытается, да, пахана выиграть, но запомни, в октагоне вы будете для меня просто детьми, которые я буду катать. Вот и все. Это просто моя точка зрения. Если кого-то что-то она зацепила, не обессудьте. Я просто делаю свою работу, и я знаю, как ее делать. А я и тебе точно говорю, так же вот как я ты говоришь, я сделаю буду тебя в катать. октагоне, ladies and gentlemen. Хорошо, потому так что и сделаем. пахан есть Запомни вот пахан. это свое Вот и слово, все. запомни. Но когда ты пойдешь назад, когда ты будешь бой сушить, мы с тобой тогда там и поговорим. Вот тогда я тебе скажу, почему ты назад Назад отошел. ты уже озвучил, что ты работаешь посмотрим. вторым номером. Я И буду ты- работать первым номером. Ты И будешь посмотрим на бегать этот в раз. октагоне от Мак, меня. Вот и посмотрим, все, не что суши ты будешь бой. делать. Парни, спасибо. А я Понятно, буду в тебя принципе, ваш план на напрягать, бой. газовать. Как и по жизни Я у тебя газую, мотор так и в вырву, октагоне понял, газовать газану. не сможешь. Вот Я у и тебя все, мотор ladies and вырву. gentlemen. Как Дальше сотрудник чё мой мне тебя качать? вырубил, А так же я тебя Казахстан, вырублю, поверь мне. ассаламу алейкум. Можно вопрос? Очень приятно за теплый прием. То, что есть такая братская страна, которая встречает вот так. Поэтому Дагестан солнечный всегда для вас открыт. Это курортное место. Welcome. Мы вас ждем. И покажем точно такое же гостеприимство, а то и лучше. Вот и все. Рахмет, Салам парни. алейкум, всех обнял. Спасибо за ответ. Газ, пол и let's go. Василий Аббасов. 10 число. Я Я посмотрю, у тебя что ты там газ сделаешь. вырву, ты отсюда поедешь. Я с опущенной посмотрю, головой, что поверь. ты там сделаешь, братишка. Санжар, это посмотрим, можно тебе вопрос? посмотрим. Парни, Рахмет большое, Не нервничай, спасибо. не нервничай. Санжар, мы знаем, что у тебя есть удар, ты можешь нокаутировать, ты можешь неожиданно что-то показать, да. На самом деле очень яркий, интересный боец. Может быть, многие тебя недооценивают, но я видел тебя в бою и знаю, на что ты способен. Скажи, где ты готовился и насколько опасен для тебя этот соперник, насколько ты его расцениваешь как достойную для себя оппозицию? Ассаляму алейкум всем, меня зовут Санжар. Спасибо, брат, за такие теплые слова. Я готовился в городе Актюбинск, я сам с Актюбинска, в клубе Иркун-Көш. Прошел хорошую подготовку, что сказать, соперник хороший, 4-1 рекорд. Я не скажу, что он слабее, сильнее. Октагон покажет, то есть ринг покажет. Иншаллах, выйдем, он пригласил меня на рубку, я принял эту рубку. И завтра, я думаю, мы покажем с тобой рубку хорошую, да, Ерка? Всем ассаламу алейкум. Все, брат, конечно. Тебе только уважение. У нас, я тебя лично не знаю, у нас общие знакомые.
ну сен туралы жақсы сөздер айтқан, хороший жігіт деп. Все, брат, вызов принят қой. Брат, сен кеше видеоны қарадым, где ты меня пригласил на рубку, и тогда я сказал, все. В общем, готовпын дейсің ғой? Готов, брат. Все, брат. Еще хочу сказать, я сейчас на гран-при не довесом был, сейчас спустился на 70. Пахан, махан, бәрібір, любой, угроза, 70, кім, любой. 70, конкретно. В общем... Не, то же самое я говорил изначально. Я пришел сюда только за поясом, вон он ждет меня. И то же самое я скажу, газовать мы тут никому не дадим конкретно. Все, я буду... Спору нет. Казахстан, он отличается, да, своим духом. Но запомни, мы, дагестанцы, тоже там свой дух не оставили. Мы дух то же сюда самое я тебе привезли. скажу, брат. И будем делиться с ним. Всех буду ждать на 70 килограмм с поясом. Насчет духа, насчет Ты характера... сперва меня пройди, потом с остальными общайся. Парни, следующий вопрос можно Жуману? Сейчас договорю. Жуман, у тебя были непростые ситуации, тяжелые бои. Ты вернулся ярко, много не говорил, заработал бонус. Планируешь ли ты сейчас своего соперника удосрочить? Есть ли такой план? В планах 5 раундов все подраться там, а так таких досрочных пока планов нету. Самое главное, хочу выиграть, иншаллах. И, как говорит, бонус забрать. В планах так. Еще, с вашего позволения, 2 вопроса. Эркебулан, ты последний раз очень эмоционально выступил, все это видели, знают. Ну, так получилось, да? Ты сказал, что теперь готов рубиться, готов показывать себя в стойке. Это значит, что ты с ММА завязал, мы тебя только в кулачке теперь будем видеть? Ну, я бы не хотел драться по ММА. Зачем мне выходить, когда мои соперники... Явные борцы выходят, одним приемом меня побеждают. Ну, я не хочу этого просто. А почему я в октагоне дрался столько времени? Потому что там это открытый турнир, где есть зрители. А если будут постоянно такие турниры, я готов постоянно драться. Там каждый месяц по кулачке на руках готов. Я не скажу, что всех перебью, но я многим могу дать бой. Ну, у тебя в профиле раньше было написано, что актер, сейчас, по-моему, этого нет. Ты в спорт ушел окончательно. Нет, там просто я не мог найти графу актер. Когда я нашел, там было написано актер-актриса. А там спортсмен. Я раз выбрал спортсмен. Все понятно. И еще последний у меня заключительный вопрос сопернику Муратбека Касымбая. Никита, насколько готов к битве и насколько крепкая у тебя печень? Спасибо всем. Печень проверяется в бою, как говорится. Да, готов на все 100. Мы готовились в клубе по боксу Федерации бокса Санкт-Петербурга. Вот, я там прохожу уже подготовку. Так сказать, перестраиваю свою борьбу в бокс. То есть бороться мне немножко надоело, наскучило. И я уже начал драться в кулачных боях, вот, на голых кулаках. Вот. Предложили главный бой вечера Касымбаем. Вау, круто. Нельзя было отказываться. Готовы на все 100, заряжены полностью на 5 раундов хорошей работы. Так что вы увидите, не зря мы в главном бою. Отлично. Всем ассаламу алейкум. У меня вопрос Серику. В прошлых конференциях были нарезки, и на самом ютубе было, вы делали такое агрессивное, злобное лицо. Ну, несмотря на то, что бойцы, я не знаю, как замечают, но для обывателя выглядит устрашающе. Часто вы используете это в реальной жизни, или вы в добряк в реальной жизни? Жоқ, мен оны қорқытамын деп істемедім. Ол эмоция. Маған Мараттың айтқан сөздері ұнамағаннан кейін, атыңмет Шамилдің айтқан сөздері ұнамағаннан кейін сондай эмоция бергенім бар. Бірақ өмірде мен қарапайым жігітпін. Қарапайым менімен сөйлесіп жатсам, мен қарапайым жауап беруге тырысамын. Рахмет. Тогда вопрос Жуману. Недавно вы выиграли на хардкоре бой, 10-го у вас бой. Какие планы на будущее, какие еще бои предстоят? Я енді әр жекпе-жек өз несімен қызық қой, ол қарсыласта мысалы стиль басқа болады. Жекпе-жектерін қарап шықтым. Каревой дейді ғой, сонда бір байыстар болады, әркімге неудобный. Сонда байыстердің бірі. Енді болашақта сол 10 күн
жекпе-жекте өту. Одан кейін негізі пландар көп, енді оны айтуға болмайды. Оны мүмкіндігінше оны іспен көрсететін боламыз, иншалла. Болды. Шамиль, у меня к тебе вопрос. Вот это вот, ты, ну, я тебе не сомневаюсь, что у тебя мужское, все, у тебя достоинство есть, но на последней конференции, ну, на МАДе, когда тебе Васиев задал вопрос, ты падал в Казахстане, ты заявляешь о том, что ты падал, из-под тишка тебя били. Когда я тебя бил, перед тобой стоял, и я тебя уронил. Знаешь, я смотрю, ты эту ситуацию отпустить не можешь уже, который раз пытаешься за этот момент ухватиться. После того, когда ты меня не жданул, я не хотел этот момент озвучивать, но я озвучу. Я 3 раза сказал, кто мужчина вот здесь, признайтесь, ударили. Ты 3 раза промолчал. И через 10 минут, на камеру говорю и через тебе, 10 и там минут, сказал, слышь 15 ты. минут ты говоришь, я ударил. Слышишь меня, Шамиль? Если Рамазан даст это видео в сеть, ты сам увидишь, что когда спросил, кто тебя ударил, я тебе сказал, Если ты у это меня что видео спросил? есть, если Ты боксер, это- я сказал, да, и ты сел, замолчал. Конкретно. В смысле чё сел, ты? замолчал? Ну ты замолчал, что? Потом я вышел, из-за того, что ты Понимаешь, гость, ты вот подожди, сейчас, из-за того, что ты гость, из-за того, что ты гость, я вышел, я тебе сказал, непонятка произошла, держи вот пятак мужской. И тебя проводил. Было такое? Было. Но ты не переобувайся. Не было. Не переобувайся, Ты, Шамиль. Я могу как не сказать, было, что там заявить люди о том, слепые, о что ли, том, были? что или чё? ты лжешь. Знаешь почему? Да ты Потому лепешка что просто, я ты никогда понял? в жизни, Лепешка ты никогда просто. в жизни Я никакой второй раз момент завтра не 10-го схаваю. упадешь, Не понял? для того я в этой 10 жизни июня ты живу, упадешь. чтобы хавать, тем более от тебя же. Ну ты же схавал. Кто схавал? Ну а зачем ты переобуваешься? Я тебе плохое что сказал? Как в смысле схавал? Ну а что ты хотел, Всё, чтобы я- хорошо, ты ладно, приходишь у меня ко второй мне, вопрос. приходишь ко мне, Второй пожимаешь вопрос. мне руку, ты что хотел, чтобы я тебе сделал? Дал, что ли? Что ты мне дал? Ну ты говоришь, ты пришел мне руку пожимать, ты пожал, ты убитую тему поднимаешь, убитую тему, кто ты поднимает? поднял Здесь же. все достойные пацаны знают. Шамиль, видео Если мы посмотри, эту ты тему чё, убили, будь любезен, замолчи, да сиди, брат. Слышь, Я послушай тебе еще раз меня, говорю, меня брат, послушай. Ты Я руку тебе сейчас пожимаешь, нормально и в то же обращаюсь. время Не перехожу 3 раза на эту грани, тему слышь меня, поднимаешь. Шамиль. Я тебе Акбар, еще раз Шамиль, я говорю. думаю, давайте эту тему уже Сейчас, да, секундочку. остановим. Одно слово скажу и все, Мухаммеджан. Я еще раз говорю, я тебе как гость еще раз говорю, я тебе ничего не говорю, но ты у меня дома, у нас в Казахстане, где ребята, которые меня знают, на публику сидишь, да меня Смотри, сбоку не ждал. ты говоришь, Да ты у тебя лепешка, дома. понял ты? Я здесь тоже как у себя У меня дома следующий себя вопрос чувствую. Почему к нашим нет? братьям местным, к Васифу и к Жуману Жумабеку. Точнее не вопрос, а просто я хотел бы пожелать хорошего боя двоим. Брат, я вас слышишь, ты уважаю. лишнее разговариваешь здесь, слышишь? Я здесь, сюда, послушай, ты лишнее говоришь, слышишь? Что я сказал? Как ты с ним Харун, разговариваешь? ты не Подожди, брат. Харун, Один момент, просто смотри. Что случилось? Ты вот сейчас... руку пожали. Харун, послушай меня, пожалуйста. Подожди, Харун, Акбар, минуту, сейчас, подожди. секунду, Харун. Харун, он Ты же меня мужчина, послушай. пусть за себя отвечает. Зачем говорить Зачем? за Ну, кого-то? Хорошо, просто один момент. Свои Да, вот разборки, это... Харун, там, Хамиджан. что лезешь? Вот просто один момент. Ответь на вопрос, не уходи. Слышишь? Вот здесь столько братьев сидят, да. Хорошо, вот у меня с братом что-то получилось. Он меня не жданул, ладно, я упал. Мне не стремно упасть. Мне стремно не стать. Слушай дальше, не перебивай. Не перебивай, пожалуйста. И приходит он ко мне, пожимает руку. Мы пожали, все, убили тему. Скажи мне, пожалуйста, зачем ты эту тему поднимаешь уже 3 раза? Артист, он тебе вопрос задал. Почему ты тогда на пресс-конференции не ответил на этот вопрос? На какого? Ответил же. Не ответил. Ты Как сказал, не ответил? Не ответил ты. А что я сделал? Ну вот зачем тебе второй раз тогда этот вопрос задает? Скажи. Он 3-й А? раз его задает уже. Да ты артист просто, ты не знаешь, что сказать. Артист, я тебе в октагоне покажу, какой ты артист. Это еще посмотрим, Всё, кто вот кому. и Вот всё. ты главное Я бой. знаю, Я тебе я сказал, очень мы много это видел посмотрим. таких болтунов. Ты много как не разговаривай, Да, понял? Я тебе посмотрим в сказал. Я тебе октагоне. говорю, лучше много не разговаривай. Слышишь, меня ты не понял? вставай, не пугай меня, я не из тех, которые... Ребята, Это Так. знаешь, ты уже проиграл. Ты уже проиграл. Вот так себя ведут, только знаешь, что когда в угол мышь зажимаешь, она прыгать начинает от безвыходности. Вот и все. Посмотрим, конечно. Всем ассаламу алейкум. У меня есть 2 вопроса. Первый Фариду Идулаеву. Фарид, брат,
твою просьбу организаторы не оставили без ответа. Они организовали тебе прилет за неделю до боя. Как проходит твоя акклиматизация, как себя чувствуешь, как твоя подготовка? Я прилетел только сегодня. Еще раз салам алейкум. Пока что не понимаю мое состояние. Пока что плохо только потому, что я не выспался. Я вторые сутки уже не сплю. И мы прилетели, пока нас заселили, мы пошли позавтракали, легли спать, и через час нас уже разбудили. Ну а сейчас я после конференции поеду, лягу спать, и завтра в 8 утра у меня начинается уже тренировка. Я побегу в гору. Так сказать, ну, как мне братья с Казахстана сказали, нужно почаще туда ходить и забегать. Вечером у меня будет школа бокса, также физику, не физику качать. Ну, посмотрим. Это я только через дня 3 могу сказать, мое состояние. Ну, пока что, вот сегодня не очень, потому что спать хочу. Высплюсь, будет намного лучше. Ну, мы все надеемся очень сильно на то, что ты подойдешь в своей лучшей форме, покажешь зрелищный бой. И я уже в хорошей форме. Ну, в хорошей форме, да. Второй вопрос у меня к Марату. Марат, ассаламу алейкум, брат. Алейкум. По интернету разлетелись очень много видеонарезков ваших с Сериком, перепалкой. И читал ли ты комментарии, и что ты думаешь на этот счет? Всем добрый вечер, салам алейкум. Всем спасибо, кто пришел. Спасибо со стороны экранов, кто будет болеть, болеет, кто пишет приятные комментарии. Читал комментарии, да. Спасибо всему казахскому народу, кто поддерживает. Очень много поддержки. За неделю 9 тысяч подписчиков от казахов пришло. Это очень приятно. Ну и также за Серика болеет, но много, как это сказать, когда много против него, как правильно? Хейта, много хейта против него. Но ничего, у каждого бывает хейт, потом полюбят, потом разлюбят. Это нормально, главное, чтобы семья любила, да. И все, это все пыль, да. Но есть одно дно, ты скажешь. Что хотел сказать, скажи. Много было комментариев против Серика. Серик очень хороший боец, брат, ты покажешь всегда зрелище. Но после твоей комбинации... Он начал разговаривать на русском. Да, вот этот комментарий. Очень много людей начали писать, то, что после твоей комбинации он начал разговаривать на русском. Типа он вспомнил это. Серик, брат, что ты ответишь на этот счет хейтерам? Не деймін хейтерларға, қуана беріңдер. Я надеюсь, он меня не оскорбляет. Жоқ, мен оскорблятпеймін. Я тебя вообще не задеваю, у меня нету такого. Все взаимно. Мен орысша сөйлейтін, вообще русскоязычный парень. Но я сейчас стараюсь максимально разговаривать на казахском языке. Менің қазақ деген атында, қалай айтсам болады, ана тілім да менің. Сондықтан мен қазақша сөйлеуге тырысамын. Принципиально, да, мысалы, сендер орысша, мысалы, сендер Ресейге барса, орысша сөйлейсіңдер, біз барып орысша сөйлеп атамыз. Неге сендер келіп бізге қазақша сөйлемеске деген сияқты, да? Жоқ, мен тәжікмін, және қазақша білемін. Қазақ елім, қазақ жерім, ассаламу алейкум, бәріне рахмет. Сақалды болғаннан кейін түсінбей тұрмын да. Так, отлично, спасибо за вопрос. Пожалуйста, следующий. Всем ассаламу алейкум. Следующий вопрос Шамилю и Серику. В предыдущей пресс-конференции у вас была такая словесная перепалка. И хотели бы вы эту перепалку решить в октагоне по-мужски? Давай я отвечу, Серик, да? Да, конечно. Ну да, получилось, я никак не отреагировал, потому что на самом деле очень много хотят со мной подраться, и на каждый такой взрыв, ну там, ну такой бардачный у него, ну непонятная какая-то агрессия была, не спортивная, не по жизни он меня не знает, поэтому я как-то, ну, особо внимания не стал обращать. А так есть, конечно, вот у него будет бой с моим близким, с кем я, можно сказать, в Дагестане время провожу, с кем тренируюсь. Если, не знаю, каким-то образом, не дай Аллах, хотел сказать, ну, он пройдет, да, что будет, то будет. Если он пройдет, да, я хочу зайти в октагон и сделать ему вызов. Мне он интересен в любом случае. Но опять-таки, если он пройдет моего брата, он будет мне интересен. Если нет, то как, ну, мне уже как бы неинтересно будет с ним драться. Вот и все. А так, есть идея, есть на самом деле. Идея есть, история есть, почему бы и нет.
Теперь мен жауап берейін. Шамиль, то, что агрессия включилась, потому что ты зашел там таким этим, типа, все меня знают, представление, не нуждаюсь, хотя я тебя знать не знаю. Поэтому надо было проще зайти, проще сказать, что можно ли зайти, можно я скажу, ребята, потому что мы, казахи, сидим. Сен кішкене шаңарқа қарап сөйлеу керек еді да. Мне вот это не понравился, вот этот момент, поэтому я тебе агрессивно ответил. А там злость показать, там из себя высказать, из себя показать я не старался. Не, себя показать, у тебя будет возможность в октагоне, и все. А так я никак не хотел зацепить ни казахский народ, потому что, я еще раз говорю, я уважаю его. Меня встречают, мне очень много здесь казахских братьев. Фарали, он здесь сидит, тот же самый ислам сидит, который мне звонит почти каждый день. Ну, на самом деле, я очень рад, что у меня есть вот здесь братья, которые меня встречают. Поэтому я никак не хотел зацепить. А так я газовал и буду газовать, где бы я ни был. Конечно, в кругу братьев, так по жизни, я простой человек, все, которые меня знают, да, они знают, какой я. А так в этом грязном деле мы находимся, и это каждого наш хлеб. Ты где-то пытался меня укусить, да, где-то что-то я тебе кусок дал, но я обещаю, я у тебя тушу заберу. Я никому ничего дарить в этой жизни не стану. Вот и все. Болды, душанды алып кететін болсаң, онда келесі жекпе-жекте көрейік, ондай моменттер, ондай шанс болып жатса, мен сенімен шығуға дайынмын. Жақсы жекпе-жек көрсетуге мен саған уәде беремін. А так, Серик, что я пожелать могу тебе без травм? Победу я тебе пожелать не могу. Самое главное, без травм. И, конечно же, победу моему брату. Ты все. Все, рахмет. Я его найду. Серик, кстати, навигатор по-братски возьми. Навигатор, дайын ғой, навигатор постоянно со мной. И 9-й угол я найду. 9-й угол сам, ты ищи. Без тебя. Навигатор зачем? По навигатору будет двигаться, что ли? Он же говорит, я тебя найду. А, да? Да. Ты ему геолокацию скину обязательно. Я тебе локацию в Баске скину, брат. Болды, не забудь, самое главное, не забывай мне скинуть. А навигатор всегда со мной. Спасибо за ответы. Следующий вопрос Канскому. Мы знаем, что у тебя есть конфликт с Шавхалом. Не хочешь передать привет через его друга? А кто его друг? Твой соперник. Кто тут друг Шавхала? Кто? Кем друг, Эдисон? Шавхалу передаю. Не друг, не скажу, брат, но в любом случае он наш брат, и где бы мы ни встретились, мы всегда друг другу руку пожмем, точно так же, как с тобой. Конечно. Поэтому... Нет, смотрите, жигтер, Шавхалмен ситуация у нас, конечно, другой организацияда болды, но многие не знают, честно, я тоже не виню организацию, благодаря организации меня люди узнают, вообще-то люди, да, вот вопросы задают, так что то, что не рассказано, пусть остается так же, но я уверен, что Шавхал во мне не увидел, что я там, не знаю, кто-то там сомневался, побоялся, я уверен, что он, даже вот здесь, вот, которые были вот пацаны, вот там же были, я не знаю, что мен ояқтауырға біреу қорқып қалды, бүйтіп қалды, сөйтіп қалды, просто у нас там организациямен кішкене болмай қалды, из-за этого, а так уважение только и все, а это спорт, я думаю, олда тоже, я уверен, егер организация Намат организует и Шавхала, и мы можем устроить здесь тоже бои, хоть кулачки, хоть 5 раундов, хоть 10 минут, бауырым, хорошо? Сомневаться спит, так что. Четко. Так что тоже салам передайте, жигтер, пламенный привет всем чеченским братьям, войнаха. Коп Рахмет, давайте продолжим, пожалуйста. Михаил, Вестник ММА. Вопрос президенту лиги Мухамеджану. Как ты относишься к тому, что прошел турнир «Хардкор», прошел успешно, было 8 тысяч человек? Тебя это пугает или, наоборот, не знаю, тебе это нравится? И как ты думаешь, повторит ли успех турнир «Намат»? На самом деле, нет, вообще меня не пугает. Я заранее знал, что «Хардкор» будет проводить турнир 19 мая, перед нашим турниром. Естественно, я наблюдал за организацией, за пополнением арены. Я могу уверенно сказать, что мы проведем точно лучше. Лучше по людям будет больше 8 тысяч человек или в каком смысле лучше? К сожалению, поместить больше людей туда не получится, потому что концепция примерно одинаковая. Также будут у нас там LED-экраны, поэтому аншлаг обеспечен. 8 тысяч человек также будет у нас. Но лучше, потому что у нас более подготовленная шоу-программа, у нас есть артисты, и, естественно, это не ММА, это кулачка.
И еще вопрос по карду. Очень много ребят, звезд из российского поп-ММА, из российского ММА. Примерно сколько стоил карт вообще вот, в миллионах тенге? На данный момент не могу точную цифру назвать, но могу точно сказать, что это более 60 миллионов тенге. Рахмет. Ассаламу алейкум. У меня вопрос к президенту Мухамеджану. У меня вопрос, как определить счастливчика, который получит 1 000 000 тенге? Да, очень интересный вопрос. На самом деле мы проведем с помощью рандомайзера случайным образом, мы туда внедрим все места, все сектора, и просто с помощью программы рандомайзера, который будет выведен на LED-экраны, мы определим того самого счастливчика, который заберет 1 000 000 тенге. Все, Рахмет. У меня еще вопрос финалистам Гран-при, Шерзоту и Тимурлану. Я не знаю из вас, кто победит, но у меня вопрос к вам. Куда вы потратите, если выиграете 5 миллионов тенге? Всем ассаламу алейкум. Сұрақтар үшін үлкен рахмет. Мен бұдан алдыңғы пресс-конференцияларда айтып өткенмін, чтобы если иншалла осы поездда отырып ақшаны ұтып жатсам, мен бұл ақшаларды өзімнің ағаларыма бір командада дайындалып, осы уақытқа дейін өсіп келе жатқан бауырларыма беремін. Бұл бірінші Сухроб ағайым и Асор ағам бар, Самандар и Қарабек келді деген бауырларым бар. Солармен бөлсем. Сіз, Тимур Мырза? Во-первых, всем ассаламу алейкум. Во-вторых, очень неприятно не видеть нас с Шерзодом на постере. Все-таки мы к этому 1,5 года шли. А деньги я принесу домой, семье своей. Что тут думать? Спасибо за ответ. Биг Тайсон, я посмотрел предыдущую пресс-конференцию, вы подарили мяч Исламбеку. И у меня вопрос, что вы подарите на этот раз на ринге? Нокаут или свою голову? Какой подарок? Свою голову. На ринге там, куда берется, по возможности будет. Готовлюсь на все 3 раунда. Но здесь я принес ему тоже подарок. Я не перестану. Ты не перестаешь удивлять. Да, удивлять, так как казахи гостеприимный народ. Она нормально вареная, да? Вареная. Посада вот здесь лежит. Ребята, как самым уважаемым гостям. Спасибо. Это у нас казахская традиция, да? Ты не перестаешь удивлять. Жаңа қойдың басын қонаққа берген қазақтың дәстүрі. Но тем самым я хотел сказать, что следующая голова будет твоей. Я также твою голову буду кушать. Все, рахмет за ответ. Блестяще просто. Кто там баран? Ребята, нас болсын. Давайте продолжим далее. Пожалуйста, следующий вопрос. Мархабат. Еркебұлан, ассаламу алейкум, сұрақ сізге. Соңғы күндері инстаграмда сіздің таймириспен салған видеоңыз тарап кетті. Сол видеоның астында 2 биенің егері оңай емес деп жаздыңыз. Бірақ биенің біреуі айғыр болып шықты. Жалпы соны сіз шынымен де байқамадыңыз ба или специально жаздыңыз ба? Мен айғырға айтқам, давай сен бие деп жазып қойын, комментарий көп болады дегем. Айғыр давай деді, сонымен жазып қойдым ғой. Марат, ассаламу алейкум, вопрос вам. В сторисах вы показали то, что тренировались с Артемом Резником. Как вам бокс Артема? Он является базовым вольником. И ваш прогноз на бой против Вартаняна? Алейкум салам. Как зовут? Ужас. Ужас. Очень приятно. Спасибо за вопрос. Да, мы провели я провел заключительный спарринг. У него еще в понедельник будет последний спарринг с Виктором, тоже с профессиональным боксером. Катачигов, да? Что? Виктор Катачигов? Да. Ага. И я скажу, что он боксирует не как ММАшник, он хорошо работает, задатки, хоть он и базовый борец, но у него нет вот этого бокса ММАшного, голова вниз и идти там, да, как, не знаю, скоростной. По поводу Вартаняна с боем, у него по бою я ему сказал, что, я не вижу угрозы от Вартаняна. Есть, конечно, знаешь, там, шальной удар какой-то и так далее. По скорости я знаю, я быстрый. Со мной, Еркебулан, брат, ты со мной работал, потом еще Бек брат работал. И по скорости вы знаете, да, как я. И вот Резников мне
вот меня удивил. Имеется в виду, ты же видел Резникова, знаешь, кто это, да? И вот все думают, что он вольник базовый, да, он базовый вольник, но при этом он боксирует, я скажу, очень хорошо. И мои ставки 98%, что Резников выиграет этот бой. Да, серьезно, честно. Тогда открытый вопрос, есть ли вообще кто думает, что Вартанян победит из присутствующих? Кто может? Руку поднять кто-нибудь? Я думаю. Спасибо. Шамиль, вопрос вам. После последнего боя Куат Хамитов заявил то, что он крестный отец поп ММА. Вы называете себя паханом ММА, поп ММА. Не кажется ли вам, что он хочет занять ваше место? Я дедушка тогда, если он пахан. Да, ты это, тихо, там, успокойся уже, хватит. 10 числа, потерпи до 10 числа, я тебе покажу твое место. Я к тебе в номер приду буду. Что делаешь? Не дам Ноги тебе прыгнешь? спать, не дам тебе спать, я тебе ночью звонить буду. А я тебе дам спать. Ты будешь спать в октагоне. Поверь мне, я тебе не дам спать. Так, пожалуйста, следующий вопрос. Ассалаумағалейкум. Менің сұрағым Қаныш братан өзіңізге. В целом я вас считаю тихим кошмаром, не так все вообще в целом считают, кто наблюдает за вами, да? И в случае победы вы станете мишенью для таких бойцов, как Санжар, Пахан. И насколько вы уверены в том, что вы надолго удержите титул чемпиона? Вот такой вопрос. Ассалаумағалейкум барлықтарыңызға. Біріншіден мен Жәнібекті ешқалай да не істемеймін, түсірмеймін. Жақсы жекпе-жек көрсетеміз. Алла тағала біледі, кім ұтатынын. Егер де мен ұтып жатсам, егер дұрыс айтасың, негізі, буду мишенью всех, даже вот Пахан хочет сразу заявил, то, что хочет подраться с победителем нашей пары. Если сам выиграет еще. Готов? Бәріне дайым, кім шықса да. Бірақ хочу обратиться к матчмейкерам, к вам, Мухамеджан. В дальнейшем, Алла қаласа, титул алып, хочу встретиться именно с чемпионом с других лиг, именно российских бойцов. Да, я думаю, это вообще не проблема на самом деле. Устроим. Ахмед. Иса, приветствую. У меня к тебе вопрос. Как тебе вообще в целом в Казахстане и как тебя встретили организаторы Nomad Fighting Champions? Вообще я не впервые в Казахстане. У меня такая там история, в общем. Я в детстве жил здесь, еще в 90-х годах маленький был. Я помню Алмату. И вот спустя там, можно сказать, 25 лет опять сюда приехал, да, я вот еще хотелось бы сейчас увидеть город, там спрашивал вот ребят на улице, в которой я жил, там трамваи ходили, сейчас уже не ходят, я вот хотел посмотреть, там походить, вот. Это все впереди, а так встретили, конечно, хорошо, уровень присутствует там с аэропорта, в гостиницу, питание, все, в принципе, жалоб нету. Супер, спасибо. И Мага, к тебе вопрос. Приветствую. Мага, смотрел твои предыдущие бои. Ты там показывал себя очень классно. Для меня даже показалось то, что это было для тебя легкой прогулкой. Какой можешь дать анализ на этот бой? Всем ассаламу алейкум, баршаңызға ассаламу алейкум. Я не могу сказать то, что будет бой легким. Этот бой, я думаю, будет самым тяжелым для меня, также и для моего соперника, Думаю, не просто так дойти до чемпионского пояса, это не все просто. Выйдем в ринг, там видно будет, насколько все будет трудно и кому будет трудней. Супер, классно, спасибо. Каныш, ты где? Подними руку. Да, Каныш, я тебя считаю тихим кошмаром. Для меня ты очень реально крутой боец, который показывает очень классные бои. Но в твоей категории очень много есть акул. Например, Пахан. Что ты можешь сказать про следующие свои бои? Также будем зажигать. Да. И пусть будет это Пахан, либо еще кто-либо. 70 килограмм именно. Желательно с СНГ. И все. Да. Супер, спасибо. Так, спасибо большое. Давайте продолжим. Пожалуйста, ваш вопрос. Ассаламу алейкум, жігіттер, жанып тұрметтер.
барлықтарыңа сәттілік. Мен мына жерде төрде отырған екі жігітке сұрақ қойғым келіп отыр, Санжар мен Ернатқа. Енді жақын өткенде Ернатпен төбелестім, жақсы төбелес, жақсы шайқас көрсеттік. Санжар, брат, 277-ге ма, 75-ке төбелесесіңдер ма? 70-ке, брат. 70-ке? Енді Санжар, Ернатқа қарсы енді қандай геймпландарың бар жалпы? Ернатқа? Ернатқа жалпы. Брат, ол боксер болғасын, мен де базовый боксермын. Будет красивый бокс. Вот как он говорил, рубка. Будет рубка, брат. Я не знаю. Ернат, сен не айтасың Санжарға қарсы? Ассалаумалейкум, Көкжол. Алдында бойдан көрісіп тұрық енді. Санжарға ештеңке айтпаймын. Бізде енді боксермыз ғой, бізде все по боксу, короче, рубка болса рубка, техника, класс болса класс бокстың. Алдың қолмен, көбінесе арт қолды қосып. Бой көрсетеді, короче, настрой бешеный ғой. Жақсы жігіттер, жақсы жекпе-жек көрсетіңдер. Ертең онында бұйырса жақсы әдемі шайқас көрейік. Және де мына жаққа келіп отқан қонақтарға сәттілік, ешқандай жарақатсыз, мықтылар жеңсін тек. Бұйырса енді бұйырған адам поезд алады ғой. Сәттілік, жігіттер. Ассалаумалейкум. Көп рахмет. Так, давайте продолжим, пожалуйста. Ассаламу алейкум, мое имя Равиль. У меня вопрос, Мирасали. Ты на конференциях любишь говорить, что я читаю соперника по глазам. И вот вопрос такой, успел ли ты прочитать что-то на глазах у Бейбарса? Барлықтарыңызға ассаламу алейкум. На конференции я говорил, да, но я не говорил, что это прям моя главная там цель каждого соперника там по глазам там читать туда-сюда. Ну, я сказал, да, по глазам много чего можно узнать. Когда реально в глаза смотришь, можно увидеть много что. Ну, я говорил, что я не Ванга конкретно. А так, пока у нас все на уважении, я против Бейбарса вообще не жоқ меня, негатив жоқ. Он достоин тоже титула, и я достоин. Оба мы достойны, и ринг көрсетет кім мықты болатынын. Вопрос Бейбарусу. Бейбарус, ты любишь напирать на соперников, да? Мирасали тебе сказал, что готов тебе показать кулачку. Вот. Готов ли ты держать удары, если он на тебя попрет вперед? Какие у тебя действия? Ассаламу алейкум барлықтарыңызға. Кулачканы көрсетсем депті, мен 100% дайынмын. Көп сөйлемей қойын, бойда көрсетсем. Красавчик, ол да астан араланыста бокс ескен, мен көшеде шиел араланыста төбелескем. Жігітше жолдас боларын бәрі біледі. Дерске бой көрсетеміз. Канело мен Головкин бойын көрген шығарсыздар да. Дәл сонда бой болады, өйткені ол да боксер, мастер спорт да. Мастер спорт КМС па бірдеңе ғой. Мен де интернатта оққам, Дерске бой болады. Жақсы, рахмет. Бауырым, Бейбарс, көп сөйлеме деп айтпай қой. Мен саған конкретно өзім мнениемді айттым. Ол мен мнением. А мен саған жалпы вообще ештеңке не істеген жоқпын. Мен естімей қалдым. Мен ойлап қалдым, типа, наоборот, маған көп сөйлеме деп жатыр деп ойлап қалдым да. Болды. Ассалаумалейкум. Менің есімім Айбек. Финалистерге сұрақ қойғым келіп отыр, Темірланға. Темірлан, ассалаумалейкум бауырым. Сендердің бойларыңды мен көріп жүрем. Қазіргі дайындығың өзіңнің алдында Шерзоттың несінде өзің комментатор болып отырдың. Жаңа соңғы бойында. Сол кезде өзіңе қандай ой туындадың, например, қалай стилінде, например, қалай бокс есем, қалай төбелесем деген ойың болды, жоспарың бар ма? Геймплан бар, тренермен өзіміз. Енді геймплан бәрін раскрывать етпей қоямын. Бойды көріп отқанда өзіме вывод жасадым да. И сол бойдан қалайсам, сол бойға қарап дайындық лагерь құрдық деп айтады. Рахмет. Жақсы жағындай төбелесіңдер. Бірақ ол бой как спарринг сияқты өткен еді. Қалай? Как спарринг. Алдындағы бой ма? Спарринг сияқты өткен еді ол бой. Просто қатты бой көрсеткен жоқ едім ол жерде. Просто спарринг, келесін легкий деньги, просто зарабатывать и домой. Не үшін спарринг сияқты өтті? Мен уже формада едім, просто так 100%-ді өзімді көрсеткен жоқпын. Где-то 30% или 40% сонымен оған жететін болды ол. Болды ғой? 10 июня 100% көрсетсе?
100% емес, 1000 құдай қаласа көрсетеміз. Давай, смело. Мы продолжим серию вопросов. Я хотел бы, наверное, прямо сейчас поблагодарить нашего генерального партнера, компанию Алимбет, за вклад и помощь в развитии нашей лиги. Компания Алимбет – букмекер номер 1 в Казахстане. Прошу ваш вопрос. Валейкум ассалам. Ассалаумағалейкум, бауырлар. Мен бірінші сұрағым Қаныш пен Жәнібекке. Қаныш, сен поезд алсам, паханмен, анаумен төбелесем деп жатсың да. Бұл жігіттерді қайта сөзге тартып жатсыңдар. Бірақ мұнда Ернат бар. Мен сендерге айта аламын, 70 килограммда. Қаныш, сен бауырымсың ғой өзімде. Бірақ 70 килограммда Ернат тұратын жігітті мен көріп тұрған жоқпын. Одан кейін сұрағым... Высокомерно айтпай қойсайшы, брат. Мен уже айтып қойдым. Ол тәкаппарланып айтып отырсың. Мен тәкаппарланып айтып тұрған жоқпын. Мен өз ойымды айтып тұрмын, көріп тұрған жоқпын. Ол енді тот, кто возвышает себя, он будет унижен, иншаллах. Саған тиіп кетті ма? Тот, кто ведет себя смиренно, он будет возвышен. Саған тиіп кетті ма деймін? Саған тиіп кетті ма? Конечно, сен соперник жоқ деп тұрсың ғой. Менің ойым ол. Ойынды при себе держи. Зачем на общее обострение? Ты провоцируешь человека. Жоқ, провоцирует етпейсің. Мен сен түсіріп тұрған жоқпын. Сен мен ойымда да болған жоқсың. Жоқ, бауырым. Одан кейінгі сұрағым ұланға, сосын және қарсыласына. Жігіттер вообще сөйлемей отыр. Сендердің бойға деген өздерінің пландарын бір-бірінде қалай жеңсем деп. Сен бойыңды көрдім. Бір чот көріп, жақсы төбелесең. Ал бауырымда бойын көрдім, кішкене техникасы мықты жігіт екен. Сен енді бір раунд сөйтіп істен, мен сен бойларыңды қарадым да, бірақ жігіт 5 раундқа ұзақ бойларға дайын екен. Ютубтан бойларын қарадым. Мен де 5 раунд болсын, 3 раунд болсын дайынмын мен. Функционалка менде вообще проблема жоқ функционалка жағынан. Енді сопернигімді, если честно, алдында да бойын көріп үлгермедім. Маған осы жақында ғана предлагать етті, мен қабылдадым. Енді сопернигіме не деймін енді? Сәттілік, саған көп дайындық керек, бауырым, бұл бойда. Ол мен өйтіп, менде уақыт жоқ олай, 5 минут төбелесіп, алысып, да. Ондай уақыт жоқ, мен өз жұмысын бітіремін да, үйге қайту керек мағаншы. Баршаңызға ассалаумағалейкум, көрермендерге, байыстарға ассалаумағалейкум барлықтарыңызға. Бұл менің екінші жекпе-жегім, бірінші жекпе-жегім менде закрыто болған болатын, ол бой әлі шыққан жоқ. Бұл жекпе-жекте 5 раунд төбелескен болатынмын. Бұл жекпе-жекте 3 раунд мен үшін оңай болады деп ойлаймын. 10 июнь күні бәрін көресіздер. Досрочноға да тырысамыз ғой. Рахмет. Досрочно бауырым қолыңнан вообще келмейді сен. Мен бұл спортта, мен бұл спортта вообще новичок емеспін. Мен 8-9 жастан бастап келетір, мен бұл жолда досрочно ешкімге алынбағам, мен алынбаймын да менші. Оны көреміз бауырым. Керек емес, ол просто сөз да, ол конкретно по делу көрсетіңдер. Оны көреміз. Көреміз. Не көресің сен, например, айтшы, не көрсетесің сен, не көрсете аласың сен маған? Көрсете алмайсың маған ештеңе. Мен даже семен жасты інілеріне бар. Все, хорошо. Так что ондай көп сөз, боқ сөз керек емес, ондай. Сенің алдыңда да сенен үлкен бала осылай әңгіме етіп өткен. Бірақ оның да жолы болмай қалды менің дебютный бойымда. 5 саусақ бірдей емес қой енді, каждый адамның техникасы әртүрлі. Так что біреуге везет, біреуге не везет деген әңгіме. Все хорошо, брат. Сәттілік саған, оны көреміз бәрін. Саған да сәттілік. Рахмет жігіттер, қазақ бауырларым сендерге жеңіс тілеймін, бәрілерін жеңіп, рингтан аман есен шығыңдар. Санжар бауырым, сені бар ғой бір унижать етейін деп, или сені бар ғой елемей ондай емес. Дұрысынан түсін, екеуміз дұрыс атқан. Қазақ бауырларым дейсің, брат, сен наоборот айтпайсың ба? Міне балдар бар 70-те, сен наоборот айтасың, Еркаға мен ешкім соперник болмай тұрмын деп. Жоқ, қара, мен түсіндіріп кет салайын. Мен тәкаппарлық емес, Ернат мен бауырым, мен 70 килограммда Ернатқа қарсылас көрмеймін дедім. Ол мен ойым, Ернатқа деген сенімділігім. Ол мен сөйтіп айтам, бірақ мен сені түсірген жоқпын. Любой бауырда ондай сенім болады. Дұрыс қой енді мен айтқан жоқпын ғой, Санжар сен ала алмайсыңдар деп. Біреудің көзінше айтпау керек олай, брат. Сен өзің дұрыс түсінбедің мені. Мен ойым таза болды. Мен сені осы жерде алдында мен қазақ бауырларын түсіретіндей арсыз емес. Оны өзің қарайсың, брат. Болды. Мен ол дұрыс емес. Саған просто қатты тиіп кеткен ғой. Ассалаумағалейкум. Менде бірінші сұрақ Исламбекке.
Бектайсонға қарсы шығатынға. Біздің қазақта сыйға сый, сыраға бал деген бар да. Сен осы жекпе-жектен қандай сыйлық ұсына аласың? Исламбек, ты понял или перевести? Он говорит, у нас в народе Казахстана принято дарить друг другу подарки. Что ты подаришь Бектасу в этом бою? Во-первых, всем ассаламу алейкум. Хотел поблагодарить братский народ Казахстан за гостеприимство, Лигу Намат, за то, что дали возможность отыграться. Я рад быть здесь. Насчет вопроса, я же сказал, у него день рождения 10 июня, я ему подарю его кровавую голову. То есть я это не раз говорил. Все хорошо. На день рождения. На день рождения? Да, у него день рождения, насколько я знаю, 10 числа. И я вот ты сам не боишься, что уйдешь с кровавым головом домой? Я? Брат, если бы я боялся бы, я бы здесь не сидел бы. Все, спасибо. У меня следующий вопрос Васибу. После того, как переедешь Пахана, готов ты подраться против чемпиона Гран-при? Да, я бы хотел, так как получилось с Эриком, что получилось, ничего тут не поделаешь. Вот, мне было бы интересно подраться. Я и с Шерзодом очень хорошо общаюсь, и с Тимурланом очень хорошо общаюсь. Также я на 70 килограмм и с Жанибеком хорошо общаюсь, и с Коной. То есть я просто выйду и подерусь. Мы сделаем свою работу, которую должны сделать. Но сейчас нужно сфокусироваться на 70 килограмм. Потому что набирать вес и адаптироваться под эту весовую категорию немножко тяжело. Тем более природному, скажем так, 70-килограммовому бойцу. А так, да, в планах есть и в 70 подраться, и в 77. Все, удачи. Ты можешь вместе с ним рядом сесть и попытаться меня переехать, вы и то застрянете, я тебе так скажу. Рот закрой. Я тебе рот закрою. Все, рот закрой. Подожди. Я тебе сказал. У тебя есть время. Следующий вопрос. Твое у время меня. закончится. Улан, саған келесі сұрағым. Мен қарсыласыңды білмеймін, бірақ сенің бойларыңды көріп жүрем. Қай раундта сен ол баланы құлатуға дайынсың? Рахмет бауырым сұрағыңа. Білмеймін, что-то үлкен ағалар деп. Білмеймін, прет жоғары қарай. Мен даже 2004-2005 жылғы мықты балар бар, залдаш, спортмастер. Бірінші солардан өтіп olsam, келесіде шығарам мен оларды бұйырса. Мен 3 раунд төбелеспеймін мен айтып қойын. 3 раунд төбелесіп алыспаймын мен олай. Рубица етіп, жаңағындай қан, ондай өйтіп. Денсаулығымды құртқым келмейді мен четко, красиво өз жұмысымды істеймін да, мен де кетемін. Вот солай. Уланның қарсыласында сен Уланға қарсы не қойып бере аласың? 3 раунд бойы, 3 раундта красиво істеп кетемін деп өзіңе уверенсің ба бауырым? Уверенмін прям 1000%. Оны күні ол сенің қолыңнан келмейтінге мен на 100% уверенмін. Мен сұрағыма жауап берсін, не қойып бересің конкретно, не қоясың? 3-ші раундқа дейін мен оны жеткізбеймін. 2004 жылдың дәуірлері келіп жатыр екен ғой, бауырым. Так, пожалуйста, следующий вопрос. Всем ассаламу алейкум, ребята. Я хочу, мы клуб Асад, получается, я тренируюсь с Васифом, ассаламу алейкум, удачи. Я хочу спросить у Мирас Али и Айдос Бибарас, план, прогноз, получается. Бой 5 раунд болады. Соңғы Мұратбек Қасымбай ағамыздың бойын көрген шығарсыздар. Пресс-конференцияда үндемеді, бойда сөйледі. Мен де дәл солай істеймін деп ойлаймын. Мен сіздерге айтамын. Второй Мұратбек Қасымбай, иә. Ассалаумағалейкум баршаға. Менің есімім Айдос Жаппарбергенов Айдос Асылбекұлы. Бойға план, Құдай қаласа, бірінші 5 раунд болады деп настроймен шығамыз. Бұйырса қалған бәрі рингте болады. Настройды 5 раундқа қоямыз. Ал рингте не болатынын ешкім білмейді. Мен план каждый раунд әртүрлі болады ғой. Әртүрлі тактикамен болады. Ол қалған рингте көреміз, Құдай қаласа. Көп сөйлеген, мен мага газовать етпеймін. Өмірде де көп сөйлегендерді ұрған жақсы көрем көбінесе. Мага тоже скромный, жақсы бала. Жақсы адам. Мен бұған дейінгі пресс-конференцияда бола алмадым.
маған сәлемдемесін көрдім. Молодец, артық лишний ештеңе айтқан жоқ. Ол өзіне де дұрыс. Мен де көп сөйлегім келмейді. Құдай қаласа барлық эмоцияны, барлық күш-жігерді Құдай қаласа рингте көрсетеміз. Рахмет. Бауырым, сенің сұрағына жауап берейін. План на бой, ол әрқайсымыз енді бойдың алдында план құрамыз. Плансыз шыққан ол дұрыс емес. Плансыз шықсан, значит, басын жоқ деген мағынаны білдіреді деп ойлаймын өз басым. План А, план Б болу керек. Бірден алдыға өзімді айтпау керексің. Мен өзім ойым былай, всегда рубить етуге де болмайды да, тупо барып. Если не получается, можно второй номер. Или по-другому. Выходтар табу керек қой. Барлық выходын іздеп, жеңіске жетудің амалын тауып. Сондай енді план. А так бой көрсетеді. Қалай рингке кіреміз, иншалла, 10 июнь. Травмасыз, самое главное. Бірақ айтайын да, бой вечераны біз алып тұрық деген ойдамын дейді. У меня вопрос Мухамеджану. Я видел в баннерах про благотворительность. Можете поподробнее что-то сказать про это? Да, конечно. Если вы все заметили, с самого начала, как мы проводим турниры, мы время от времени проводим благотворительность, собираем определенные сборы. И для такого масштабного турнира, мне кажется, нужен очень масштабный фонд. Я считаю, самый масштабный фонд в нашем Казахстане – это фонд Асаруме. И вместе с этой командой, с этой компанией мы хотим собрать определенную сумму и помочь малоимущим семьям. 10% с продажи билетов пойдут на благотворительность. Я посмотрел на Олимпбете, там у вас с Шерзотом и Тимурланом разные, очень разные коэффициенты. Получается, у Шерзода 1, а у тебя, Тимурлан, 3,55. Свое мнение можешь сказать об этом? Мне не привыкать. На меня это не давит. Я привык удивлять. 10-го настроен удивить вас всех. Все, Рахмет. Так, спасибо большое. Мы продолжаем вопрос, но прежде всего хотелось бы выразить благодарность нашему генеральному партнеру компании Олимбет за вклад и помощь в развитии нашей лиги. Компания Олимбет – букмекер номер 1 в Казахстане. Прошу. Всех приветствую. Хотел бы свой вопрос задать Мухамеджану. Планируется какое-либо сотрудничество, либо открытие спортклуба для популяризации именно кулачных боев в Казахстане? Да, на самом деле, в самом начале, когда мы еще запускали эту лигу, у нас в планах было открытие спортивного зала, могу назвать это Намат Джим, но в первую очередь, если честно, у нас вот есть очень интересная цель, это собрать определенных ребят, скажем, 10, которые будут на полном обеспечении: витамины, еда, двухразовые тренировки ежедневно, полностью под контролем определенных тренеров, и которые будут готовиться, не обращая внимания ни на что другое, и которые будут потом выходить, выезжать за границу, выступать и, так сказать, показывать уровень нашего спорта. Это, конечно, в планах есть. В ближайшее время, я думаю, мы это реализуем. Спасибо. Еще бы я хотел открытый вопрос. Хотел бы открытый вопрос задать гостям. Добро пожаловать в Казахстан. Как вам организация Намат? Все на высшем уровне. Есть ли какие-то плюсы или замечания, которые вы бы хотели сказать? Да нет, замечаний нет. Сейчас только поспать надо и все. Очень устали. И я хотел бы задать еще третий, это такой открытый общий вопрос для всех. Друзья, сейчас проводится первый стадионный турнир именно по кулачным боям в Казахстане на Алматы-арена. Вопрос такой: чувствуете ли вы давление? То есть вы же должны понимать, что вы творите в данный момент историю. Поэтому у кого есть желание, могут ответить. Я думаю, давление не такое сильное будет. Надо просто удовольствие получать. Бить и получать удовольствие. Просто на стадионном турнире, насколько я понимаю, да, допустим, когда вы бьетесь для канала, для съемок, это одно, а при зрителях, при большой аудитории некоторые люди чувствуют себя по-разному. И здесь не получится, грубо говоря, бегать и так далее. Тут нужно будет выкладываться на все 150%. Тут я считаю, все зависит от опыта выступлений. Даже любительские турниры всегда
проводится со зрителями, да, даже те же одноклубники, спарринг-партнеры всегда все рядом. Ну и тут то же самое. И мне кажется, это зависит больше от психологического, морального составляющего бойца, потому что, я вам так скажу, даже в UFC все горят, но 90% волнуются перед боями, да. А есть, которые вот просто не боятся. Ну, не то, что не боятся, да, не горят. Относятся. Некоторые, может, безответственно относятся, некоторые уверены в себе. Я просто, я считаю, я не волнуюсь ни перед каким боем, я выхожу с удовольствием, поскольку я считаю, меня хорошо обкатали, я очень много выступал по любителям, и каждую неделю я выступал, выигрывал каждый бои досрочно по любителям. И это как бы во мне сформировалась такая привычка, как бы выйти, я уже знаю, еду, я уже знаю, что я выиграл этот турнир, там, допустим, чемпионат Казахстана, либо еще какой-то. Ну и вот эта привычка осталась до сих пор. Я выхожу, я еду на соревнования, на любой бой с уверенностью, что я выиграю этот бой. Это я говорю лично за себя, а может кто-то волнуется, да. Я просто хотел дополнить, что, Муратбек, у вас же имеется опыт стадионных турниров, а вот у многих ребят нет. Как они к этому относятся? Хотел сказать, рад принять участие в таком большом масштабном турнире. У меня это будет в 3-й раз. Первый раз на Fight Night, второй раз на UFC по ММА. И вот 3-й сейчас здесь. И рад, что снова стадионный турнир будет больше места побегать от Церика. Вот. Все, в принципе. А я кайфую, получаю удовольствие, когда много зрителей, и они смотрят на меня, и просто порхать, катать, удивлять, радовать. Искры, море, крови. И чтобы Васил Аббасов не получал ударов от того, что не получал удовольствие от того, что кидают удары, а получал удовольствие от пропущенных ударов. Чем больше я пропускаю, тем больше я тебя буду прессинговать. Организую вот, я тебе это в любом Мы это случае. посмотрим, я тебя море крови искупаю, понял? Шерзот хотел дополнить. Ну, менде бірінші рет бұл стадионный турнир, менде өте күшті ощущение болып жатыр қазір. Бірақтан ешқандай да қорқу, қалай айтсам болады, ешқандай да қорқу жоқ. Но стадионный турнир, как обычный турнир сияқты өтейін деп жатыр маған. Бірақтан маған ең жақсы болғаны, мен осындай үлкен дәрежелі ағаларыммен отырып, и бір турнирде қатысып жатқаным, ол маған ең үлкен дәреже десем де болады, бұл рингке шыққанның өзі. Мен 2018-2017-де Жұман ағамыздың, Мұратбек ағамыздың даже фанаты болып, осындай көріп, GFC сондай турнирлерде, NFC турнирлерінде выступать еткенде, осындай байыстер бар екен ғой, 10-0, рекорд қандай, әдемі рекордтермен шығып жатыр деп, мен оларға қалай айтсам болады, бір фанат ретінде өсіп, и осы ағайынның артында, Алланың артында осы дәрежеге келіп, міне қазір бір рингта выступать етіп жатырмыз, иншалла бұйыртса, міне қазір бір жерде отырмыз. Үлкен рахмет осы Nomad FC-ге, осын бізге рахмет сіздерге үлкен. Рахмет, жігіттер. Зная Шерзода, зная его безумие, не понаслышкам зная, я уверен, ему очень сильно тебе, Саган Шерзод, қатты ұнайды осы стадионный турнир, когда тебя будет поддерживать вся арена, поддержка. Ну, я просто хотел дополнить. Спасибо большое, друзья, за ваши вопросы. Они позволили раскрыть, я думаю, с разных сторон наших бойцов, наших спортсменов, для наших уважаемых зрителей. Также давайте поблагодарим гостей, которые приехали специально для этого турнира «Великая Степь», ребята из России, Таджикистана, Узбекистана. Давайте поаплодируем им. Ребят, скорейшей вам акклиматизации, да, чтобы вы себя привели в порядок. Желаем спортсменам всем удачи. Спортшыларға сәттілік тілейміз. Ну, а сейчас, наверное, мы готовы провести церемонию стердауна, face-to-face, я не знаю, психологическая битва взглядов, как хотите, но это тоже зрелище, это тоже часть шоу, поэтому прямо сейчас, по порядку, как мы вас объявляли, у нас будет стердаун. А мы вас всех ждем 10 июня на Алматы-арена.
Дорогие друзья, спасибо вам большое за вопросы. Давайте еще раз поддержим бойцов, поаплодируем им, пожелаем удачи. Спортшыларға сәттілік тілейміз. Естественно, все это увидим мы на арене. Ну а прямо сейчас хотелось бы поблагодарить нашего генерального партнера, компанию Олимбет, за вклад и помощь в развитии лиги. Компания Олимбет — букмекер номер 1 в Казахстане. Ну а прямо сейчас интересная часть нашей пресс-конференции — это стейрдаун, битва взглядов наших бойцов. Я прошу их поддержать. Итак, первая пара — бой в полулегком весе. Приглашается первым мастер спорта по жекпе-жек, кандидат мастера спорта по казахша курес. Встречайте Улан Нургали. Против него в этом поединке выйдет Саят Кунчашев. Давайте поддержим бойцов. Спасибо, спасибо большое нашим бойцам. Следующая пара — это бой в легком весе. Первым приглашается кандидат мастера спорта по боксу и кандидат мастера спорта по ММА. Встречайте Санжар Тажиев. Поприветствуйте его соперника Ернат Тугельбеков. Желаем спортсменам удачи. Итак, следующая пара — это бой в легчайшей весовой категории. Первым приглашается мастер спорта по боксу, действующий чемпион Азии по версии WBC, а также чемпион балтийских и славянских стран по версии WBC. Встречайте Исламбек Пирманов. Он выйдет против профессионального боксера, чемпиона Казахстана среди профессионалов в весовой категории 59 килограмм. Встречайте Биктас Казянай, он же Бек Тайсон. Ребята, пожалуйста, берегите энергию на 10 июня. Далее у нас титульный поединок в легчайшей весовой категории. Первым приглашается мастер спорта по боксу, кандидат в мастера спорта по ММА. Встречайте его, Магомед Асадов. Он выйдет в этот поединок против мастера спорта по боксу. Встречайте Айдос Жаппергенов. Итак, друзья, мы продолжаем следующий поединок турнира «Великая степь». Первым приглашается кандидат в мастера спорта по боксу. Встречайте Серик Сармухамед. Он столкнется с кандидатом в мастера спорта по боксу Маратом Исаевым.
Спортшыларға сәттілік тілейміз. Итак, мы продолжаем далее. Титульный бой весовой категории 65 килограмм. Приглашается мастер спорта по боксу Мирасали Сарсенов. Встречайте его соперник, кандидат мастера спорта по боксу Бейбарыс Жолдасбеков. Итак, внимание, рейтинговое противостояние в 70 килограмм. Первым приглашается Канат Кульмагамбетов. Канат выступит против мастера спорта по боксу Харуна Базиева. Ребята, желаем удачи в предстоящем поединке. Бой в легкой весовой категории 70 килограмм. Первым приглашается кандидат в мастера спорта по боксу Камыш Сейдазым. Он выйдет на это противостояние против мастера спорта международного класса по тайскому боксу, кандидата в мастера спорта по греко-римской борьбе. Встречайте Жанибека Камадбаева. «10 июня на Алматы-арена. Турнир «Великая степь». Продолжаем далее. Рейтинговый бой в категории 70 килограмм. Первым приглашается мастер спорта по боксу. Встречайте Шамиль Калимов. Он выйдет на бой против кандидата мастера спорта по боксу, мастера спорта между классом по боевому. Встречайте Иссуриенс, он же голодный воин, Фасиф Аббаса. Спасибо, спасибо бойцам, желаем удачи. Рейтинговое противостояние в категории 61 килограмм. Встречается мастер спорта международного класса по ММА Жуман Жумавек. Встречаем. Приглашается его соперник, кандидат в мастера спорта по армейскому рукопашному бою Ботан Иса Пилипенко.
Спасибо, спасибо бойцам. Ну а прямо сейчас встречаем финалистов Гран-при в 77 килограмм. Первым приглашается кандидат в мастера спорта по панкратиону Шерзот Абдуджапаров. Встречайте его соперник Тимурлан Шашубай. Итак, внимание, заглавное событие турнира «Великая степь». Первым приглашается Еркебулан Токтар. Против него в этом поединке выступит мастер спорта России по кикбоксингу, чемпион по кикбоксингу Фарид Ядулаев. Спортфлага Сатлик Лемес. Ну а прямо сейчас главное событие нашего турнира. Встречайте первый казахстанский терминатор Муратбек Касымбай. Встречайте его соперник. Король по ММА Никита Солонин. Спасибо, спасибо нашим спортсменам, друзья, аплодисменты. Давайте их поддержим, пожелаем удачи на предстоящем турнире. Также хотелось бы напомнить и поблагодарить нашего генерального партнера компанию Алимбет за вклад и помощь в развитие лиги. Алимбет – букмекер номер 1 в Казахстане. Друзья, мы еще раз напоминаем, это первый стадионный турнир «Великая степь» лиги Nomad Fighting Championship. Состоится 10 июня в 17:00 по времени Астаны. Успейте приобрести билеты на это главное спортивное событие этого лета. Ну а кто по каким-то причинам не сможет быть с нами в этот день, прямая трансляция на телеканале Ситанта Казахстан. Также прямая трансляция на нашем YouTube-канале. К слову говоря, подписывайтесь на Nomad Fighting Championship. Вместе с нами вы делаете историю кулачных боев Казахстана. Увидимся!